заєднички, народи рись, тебе давай весь хороший, будеш славний, хороший, тебе давай весь хороший, будеш мати мир хороший, тебе жінка чорна брова. Народились, тебе давай весь хороший, будеш мати хороший, тебе давай весь хороший, будеш мати мир по гроші, тебе жінка чорна брова. Зимушка, красавица.
А в чем детство? А дорогая, уж приехали. Зрителявый пряница, помните? В вашем исполнении. А между прочим, это наша самая первая песня, с которой мы вообще начали. 7 лет. Да, 7 лет в нашем коллективе этой песни. Они до сих пор не поют. Вот. Но по традиции зимой мы ее всегда исполняем. А вы нам подпевайте, припев там простой. Конечно. Ну, ты же сойдешь ко мне
что-нибудь. Опа, полукруг, да. Подвиньтесь туда, все поместятся. Подвиньтесь. Вот. А ты становись Yeah.
мой помощник, племянник, погадать как раз недавно научила в руке гадать, а вам немножко по-другому. Из мешочка вещичку доставайте. Себя начнем. Давай. Давай, давай, давай. Ты нас так страшно как-то. Вижу. Вижу. Бочки. На рабочий день. Водоносец? К начальнику. Бочку надо разбить. Жениха. Вот честно. Нужно тебе пойти в спортзал. Теперь вы тащите. Только не смотрите. Да. Ой, заботы, пустые хлопоты у вас все время. Отдыхать вам надо больше, больше. Тяжко, наверное. Да. Да. Ты разошла. Цыганский родственник, ко мне погадай. Будешь проходить, бей его проходить. Все зависит от тебя. Разморозились. Блондинку устал красивый. Но не смотришь ты за ней. Уведет ее мой цыган, а? Уведет. Пригляди за ней побольше. Мне. Леша, ну у тебя и так уже все в полиции. Миш, я вот все хотела тебя спросить. Я просто от тебя вот тут одно желание недавно слышала. Вот это правда или нет? На Новый год. 2017. Это 1 января сказала. Что? Вы его невесту нагадали? Нагадали. А у меня есть песня. Как говорится, я отвечу песней, да? Да. Про гадание, это про пожелание на Новый год. А Миша, слушай. Мишка, ну что? Споешь нам, зрителям, пожелание про свои? А, давай. Про всем разгадывай. Давай, вот и пойду. Или нет? Поешь или нет? Давай. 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 И парочку девчат, чтобы было с кем начать. И ей жива-жива даешь пару пива. И парочку девчат, чтобы было с кем начать. Братименький мой батюшка, жениться я хочу. А ты не шутишь, Ванечка? Ей Богу не шучу. Богатой дурочке! Вот!
ей Богу не женюсь. Вот это возьми. А вы вот притмеете, между прочим. Хоть спели?
подстегивает, а вот, чтобы нам захотелось с вами на вечер встретиться. Интересно. А то только хоть петухами. А там можно я потанцую. Какой ты говоришь? Ну, давай. Или нет, я же с какой запоешь? Да. С какой запоешь? Я с такой могу запеть, что? Давай, красиво, давай. Ой, с Дону, по синему по морю дошла девчонка по воду. Ой, с Дону, шла девчонка по воду. Ой, с Дону, шла девчонка по воду. Шла девчонка по воду, да, в 908 году. Ой, стал солдат ее манить. Поездону, стал солдат ее манить. Поездону, стал солдат ее манить. Пусть ты делится душа, не замужняя жена. Поездону, не замужняя жена. Поездону, не замужняя жена. Не замужняя жена, а выйди замуж за меня. Ой, с Дону, выйди замуж за меня. Ой, с Дону, выйди замуж за меня. Не пойду я за тебя, есть получше у меня. Ой, с Дону, есть получше у меня. Ой, с Дону, есть получше у меня. Есть полки, а есть деньги, а есть донские казаки. Ой, с Дону, есть донские казаки. Ой, с Дону, есть донские казаки. Ну ладно, следили, убедили. Нет, мы сейчас как раз вот, когда мы сейчас ночные игры поиграем? Сегодня покажем пару игр. Да через год и поиграем. Да. Еще. И начнем мы с игры, которая называется «Царевна». Поэтому царевич у нас садятся сюда. Кумушки-голубушки у нас садятся туда. А сегодня совсем царевна. И ждут чуда. А чудо, понимаете, оно не происходит. Они все ждут. Вам как понадобились, так сразу царевич. Все это красиво, царевич. Вот, а кто у меня будет город? Конечно, царевна. Я город сомневался. А царевна не просто царевна, у нее дочка волшебная. Как во городе царевна, царевна, а за городом царевич, царевич, так царевна царевич обманула, обманула шелковым платьем. Подойди-ка, царевич, царевне, царевне, а еще до того поближе, поближе. Поклонись-ка, царевне, пониже, пониже, а еще до того пониже. Бери-ка царевну за ручку, за ручку, и веди-ка царевну за город, за
Еще.